Так, це сюда, це сюда и загрузить. Наконец-то я закончила це видео. Эм... ⁇ 5 опять щилочки. Опять мы их то фоткаем. О, ребят, вы тоже тут. Но в таком случае, всем привет, друзья. С вами всегда я, Дарди. Эм, вы, наверное, меня спросите, Дарди, что э, ты робишь, что ты козла. А я вам скажу вчера и сегодня я просто ходила и гуляла по деревне. И завжди были такие щелчки, такие чик-чик-чик. И это очень похоже на то, как будто меня кто-то фотков, Но кто и для чего? Я не понимаю, с чем из житель сосед так себе странно начал вести и за мной начал все повторять. Так, не как будто как будто какие споры у него с кем-то, что он не сможет ему повторять. Либо И исчез этот житель, начав тоже снимать видео. Да, я конечно не против, но это как-то очень странно. Я хожу, везде всякие щелчки, что-то тут не чисто. Ладно. Я пойду, ребят, монтировать дальше видео. А вы не скучайте. скоро вернусь. Да блин, что же не работать. Мы раз вызовет с курсницы, блин. Мы даже даже с работы волну, а ты кто житель, ты хочешь мне помогать. Конечно же, даже мне тоже помогать не буду, потому что была новенькая, типа что ты приехал в нашу деревню. Конечно, же, надо старый, помогать какому-то злевому жителю. Тоже так делают все. Блин. За выходом я теперь буду бездомным. Блин, не надо Яку заработать гроши, а як Интересно, а что там надо сделать дальше? Так, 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 так. О, видео записываю, как всегда. Эх. видео записываю. А может быть, а может быть, и, записывать видео и, и копировать Дарзи. И я стану такой, как вона, и мне будут тоже платить гроши монетизации. Да, да, да. Это гениально. О, я как раз таки тут, и я сделаю свою базу. Так, ну что ж, базу я уже сделал. Да, это круто выглядит. Так. Теперь надо на табуреточку и сделать свой канал. Так, есть. И теперь можно уже записывать свои видео. Так, нам только включить ком. Так, готово. Ком включен. Так, я тут далее снимаю видео. О, у нас начинает вроде бы якось так. Всем привет, с вами как всегда я, Дарти. Э, не-не-не, ну так. Ладно, потом разберемся. Так, я на эти видео выложить. Так. Знакомлюсь с подписчиком. Давай, Раз, два, три. Старт. Всем привет. Я Дарви, житель Дарви. И сегодня мы будем с вами знакомиться, подписчики. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И зараз, попозже, чуть-чуть, я загружу свое новое видео. Ну а пока, пока! Фух, что так сложно было? Ха, ладно, надо якость-то противом выложить. Надо его как то про выложить. А я не знаю, как. Куда же точно не буду. все будет подозрительно. Там всякие бумажки лежать, якость-то блогерам. Хм. мы можем не снять эти бумажки, начать фоткать Дарзи и снимать и, чтобы им все учиться, как стать блогером. Да, это идеально. Так, надо взять только камеру. Так, ну все, но видео я закончила монтировать. Так, что хм. ж мне теперь делать? Да ё кто меня опять фоткает? Ладно, ладно, надо отправиться в город жителей там таких жителей богато. Можем они мне что-то посоветовать? Так, сейчас приду и буду делать, как мне сказали жители. Так, так, так. Ого, я пропарковалась. Да, надо поугурать может быть. Хм, ладно. Опа, опа. Хм. Ребят, вот я уже и вернулась в города жителей. И знаете, что мне сказали жители? То что за мной может кто-то следить. Вот так вот. И якось меня, якость пугала. Хм. Ну ладно. А вот это реально как странно. Тем более там той житель всегда стоит біля моего окна. Всегда. Хм. Ладно. Это очень странно. Але Давайте пойдем. Прогуляемся тут. Ну опять той щелчок. Ё-моё, я вот не знаю. Стоп, стоп. Эм, а откуда у нас в деревне появился мух? Это эм... Дуже странно то, что мог обычно сплавнуться на болоте, а у нас тут болото за километра два, три, чем уже даже десять не мая. Вот знаете, тут какой-то вот дикий бункер стоит, и я можу вот так вот его взять, раскопать, раскопать. Эм, ребят, ребят так, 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 стоп, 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 стоп. как косе это. Странно. Дуже странно. А я на всякий случай возьму вот это. Давайте спустимось туда. -мо Я даже не знаю, что за. Так ладно, самое главное, чтобы мы на некоторых заметили надо якость тоже закрыть. А. Опа. Так готово. Так ладно. Я, я вооружена. Эй, тут кто -то... Тут кто -то... Есть, эм... ребят. Шоца. Что тут все в моих кольорах? Синий, желтый. А это что такое? Стоп. Это фотки! Это фотки! Давайте поднимемся оцю. Дарси записывает ролик. Да, такое было. А вот, кстати, это какие-то бумаги. Зверните. я сейчас вам его разверну. Вот, да, я записываю видео. Да, это правда. Ладно, давайте положим на место, чтобы нас никто не спал. А это что такое? А ну-ка, дальше еду на машине. Я что-то не ехала в город жителей. Ё-моё. А это что такое? Дарси в городе. мне в городе всегда преследовал некий житель. Давайте я вам тоже все -то покажу. Вот так вот. Да. Ладно. Давайте положим на место. Мне интересно, кто это все сделал. А это что? Дарзи дома. Странно. Это очень странно. И что мне кажется, что за мной? Слідили. А це ж таке. А ну. ка що таке? Щоб стати блогером, вам треба закричати в вікно. Я блогер великий, монетизацію чекаю і моїх конкурентів не вибачаю. Що за реп? Після цього викласти в YouTube фото своєї карточки з двох сторін і тоді Ютуб скинути гроші. Це хто таку книжку тупу написав? А це ж таки всі блогери крадуть контент. Що? Контент у друг... других блогерів. Вкрадіть контент у блогера і вилозіть в Ютуб відео там, де ви хейтите других людей. Для чого? І тоді Ютуб це замінить. Вам треба буде викласти свою карточку. Та йо мойо опять ця карточка. на свой канал с двух оборотов, и тогда YouTube будет знать, куда вам он... следовать. Тут даже, тут помилки. Может скинуть деньги? Так. Так, не, не, не. Это как-то очень странно. Это может так все просто быть. Ну-ка, мне интересно посмотреть, что тут на компе. Так, так, так. Вот и я уже спускаюсь на свою базу. А, да, волк остальные. Да ладно. Ребят. Ребят. А ну-ка, я, кажется, знаю, кто и да, кто из жителей. Я на всякий случай штучку достану. Ребят, черт, я уже нашел. Тык-тык-тык, новое видео записаю. И всем привет, друзья! С вами всегда я, Тарзи. И сегодня мы будем хейтить блогеров. Ребята, это что такие? Все, я вот так, ребята, это практически такой запрещу. Ну что ж, и мы начинаем наше видео. Ребят, просто... А, да, кстати, я решил купить себе повязку с Наруто. Тоже вам это очень нравится. житель. Опа. А ты не хочешь мне это рассказать? Хорошо, я все расскажу. Только убери нож. Так. А значит, теперь говори. Мы не говорим. Для чего ты начал меня пародировать? Можно же придумать что-то свое. Ну, ну, просто понимаешь, у Лены не хватает грошей на дом. Ты бы мне сто процентов не помогла, потому что все э, те, деньги приезжают до нас в деревню, они новички, они не помогают, потому что у них у самих денег мало. И мне бы ты не помогла, и я решил просто у тебя контент. И делать все так, как ты делаешь блин, да ты мог у меня просто денег попросить и все, и все. Для чего тебе красный ми контент? Ты ходи меня и так фотков, так, все фотки я забираю. Ой, блин. Ладно, забирай. Значит, Твой убрать всю свою, блин, контору. А я знаю, житель, как тебе отомстить. Что дальше не отомстить? Да вы же поняли друг друга. А, да, да, мы поняли друг друга, да, мы поняли друг друга. Я, зараз, житель, тебе дам измрудики в долг. Так, ребят. Все ж понимают, что на измрудики я измрудики в долг не дам. Не, ну измрудики в долг-то я дам просто мне надо даже зараз достать тут. А ну-ка. А ну-ка. Вот, ребят. Вот. Зараз я ему дам из мультиков. Из я ему дам, конечно. Житель, я уже иду до тебя за изумрудиком. О, правда, даже. а я и не сомневался, что ты что такая хорошая. Да, да, я, я в курсе, да, потому что я дуже люблю помогать людям. Вот так вот. Данзи! дай, Что ты дай, Дерзи! Блин! Вот так вот. Буду знать там, как. Это все красный контент. Да. Ой, черт, лестница сломалась. Ну ладно. Так, надо все, все барахло выкинуть. Так, все зацепись. И выкидываем все, все барахло отсюда. Придумают, блин, всякие ворвать контенты. Ненавижу. Ладно. А мне, походу, надо идти зараз по делам и записывать новое видео для вас. Ну пока, всем дякую за просмотры, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока. Пока.